Хорошая вещь скайп. Нахожу друзей, с которыми не виделась давным-давно. И вот нашелся некто Миша. Когда-то он был душой компании, но рано женился, пошли дети, и он выпал из нашего круга. И вдруг нашелся, и в числе всего прочего рассказал такую историю. Все у меня шло хорошо. Жена досталась просто на зависть. 3 детей-погодков, только в радость. Бизнес развивался в таком темпе, что жить с него можно было. А внимание к себе не привлекал ни со стороны налоговой, ни со стороны братков. Словом, счастье и пруха полные. Сначала аж не верилось, а потом привык и думал, что всегда так будет. А на 20-м году появилась в жизни трещина. Началось со старшего сына. Меня родители воспитывали строго и, как подрос, наказывали по сторонам органам не размахивать, а выбрать хорошую девушку по душе, жениться и строить семью. Но я так и сделал, и ни разу не пожалел. И детей своих этому учил. Только то ли времена изменились, то ли девушки другие пошли. Но не может мой сын такой девушки отыскать, чтобы смотрела ему в глаза, а не ниже пояса. То есть в кошелек или в трусы. И деньги есть, и образование получает, и внешностью Бог не обидел. А все какая-то грязь на него вешается. И мается парень, и мы за него переживаем, словно невесело стало в доме. А дальше хуже. Заболела теща, положили в больницу. Там она через неделю и умерла. Отплакали, отрыдались. Тесть остался один, не справляется. А родители жены попались, просто золотые люди. Между своими и ее родителями никогда разницу не делал. И мы забираем тестя к себе, благо место есть. И жена довольна, и дети счастливы. Ему спокойнее. Все бы хорошо, но... У тещи был пес. То ли черный терьер, то ли ризен, то ли просто какой-то черный лохматый урод. Забрали его себе на горе. Все грызет. Детей прикусывает, на меня огрызается, гадит. Гулять его надо выводить вдвоем, как на распорке. Вызвал кинологов, денег давал без счету, чтоб научили, как с ним обходиться. Да без толку. Говорят, проще усыпить. И тут тесть решил, что когда собачка умрет, то и ему пора. Ну и оставили до очередного раза. Дети летом ходят в джинсах с длинными рукавами, покусы от меня прячут, жалеют дедушку. А к осени совсем кранты пришли, озверел, грызет на себе шкуру, воет. Оказывается, его еще и триминговать надо. Объехали все салоны, но нигде таких злобных не берут. Наконец, знающие люди накатали на одного мастера, который возьмется. Позвонили, назначили время 7 утра. Привожу. Затаскиваю, а кобель рвется, как бешеный. И выходит молоденькая девчушка, таких крохотных размеров. Так и так, говорю, любые деньги хоть под наркозом. А сам думаю, что чтоб он сдох под этим наркозом, сил уже нет. Берет она у меня из рук поводок, велит прийти без 10:10 и преспокойно его уводит. Прихожу, как велено, смотрю, эта девчушка выстригает шерсть между пальцами у шикарного собакена. Тот стоит на столе, стоит прямо, гордо, не шевелясь, как лейтенант на параде. А во рту у него резиновый оранжевый мячик. Я аж загляделся. Только когда он на меня глаз скосил, я тогда и понял, что это мой кобель. А эта пигалица мне и говорит: «Хорошо, что вы вовремя пришли. Я вам покажу, как ему чистить надо зубы и укорачивать когти». Тут я не выдержал. «Какие зубы?» Рассказал ей всю историю, как есть, а она подумала и говорит: «Вы, говорит, должны вникнуть в его положение. Вам-то известно, что у него хозяйка умерла, а ему нет. В его понимании вы его из дома украли в отсутствие хозяйки и насильно удерживаете. Тем более, что и дедушка тоже расстраивается. И раз он убежать не может, то он старается сделать все, чтобы вы его из дома выкинули. Поговорите с ним, ну, по-мужски, что ли, объясните, успокойте». Загрузила я кобеля в машину и поехал прямиком в старый тещин дом. Открыл, а там пусто, уже пахнет нежилым. Рассказал ему все, показал, а пес слушал. Не верил, но не огрызался. Повез его на кладбище, показал могилку. Тут подтянулся тещин сосед, он своих навещал. Открыли пузырь, помянули, псу предложили, опять разговорились. И вдруг он понял. Он морду свою задрал и завыл. А потом лег около памятника и долго лежал. Морду так под лапы затолкал. Я его не торопил. Когда он сам поднялся, тогда и пошли к машине. Домашние пса не узнали.
А узнали, так и не поверили. Рассказал, как меня эта стригалиха надоумила и что из этого вышло. А сын дослушать не успел, хватает куртку, ключи от машины, просит стригалихин адрес. Зачем тебе, спрашиваю? Папа, я на ней женюсь. Ты совсем тронулся? Ты ж ее даже не видел, может, она тебе и не пара. Папа, если она прониклась положением собаки, то неужели меня не поймет? Ну, короче, через 3 месяца они и поженились. А сейчас подрастают 3 внуков. Ну, а пес? Верный, спокойный, послушный, невероятно умный пожилой пес. Помогает их нянчить. А они чистят ему зубы по вечерам.